Песня «Точка возврата». Стихи народного поэта Карелии Марата Тарасова. Чем-то пугали, чем-то влекли, чудом казались. Миги отрыва от грешной земли, миги касаний. Но незаметнее, коварнее сто крат точка на трассе. После нее нет ходу назад ни в коем разе. После нее только вперед, хоть пекло ада. Это ее называет пилон точкой возврата. В дьявольской точке высверки гроз рой привидений. Стаи надежд, тучи угроз, сонмы сомнений. В иллюминаторе клочья теней призрачно-алы. И под закрылками вспышки огней словно сигналы. Тянет турбинами тело вперед, душу обратно. В бездну несет или спасет точка возврата. Плечами. Чуяло сердце во мне до конца это прощанье. Но улетая я остаюсь, мысленно каюсь. Радуюсь встрече, как расстаюсь, как отрекаюсь. Все перепуталось, позабыть, как оглянуться. Помнить обиду, будто простить, уйти, как вернуться. Милый мой, знаешь, моя ли к тебе, к третьему чья-то? Есть она в нашей судьбе, точка возврата. На душе странная смута. Все мы как будто на вираже, выгнутом круто. Как же на чертовой этой черте нам удержаться? Как, оказавшись на высоте, вниз не сорваться? Где-то на пике жизненных дней смертная плата, бездна могилы и звезды над ней, точки возврата.